На конкурс дети читают стихи. Стихи собственного сочинения Базонова Алена, 12 лет, Санкт-Петербург. С Новым годом поздравляю, счастья, радости желаю. Я хочу, чтоб в этот миг вырос белый снеговик, чтоб он елочку принес нам, чтобы под нею Дед Мороз нам подарки положил, чтобы детям веселиться, пригласив сюда синицу, заиграет, запоет, и мы встретим Новый год.